Чихаешь? А я тебе говорила, что ты заболеешь. Я тебе говорила, нараспашку ходишь, без шапки. Весна, весна. На улице еще холодно. Да, мам, да я просто чихнула. Угу. Давай температуру мерь. Ладно, сейчас померяю. Мам, чего? Температура? Да нет. Всего лишь 36,9. Вот поднимается потихоньку. Даже кремом любимым антивозрастным не дают нормально помазаться. Господи. Сейчас, подожди, домажусь, чай тебе сделаю. Ладно, спасибо. Иди ложись в кровать. Никакой спокойной бьюти-рутины в моем возрасте.